Обратное чихание — такое забавное название. Оно может быть нормой для маленьких пород собак. Это чихуашечки, шпицики, йорки, и для собак брахицефалических пород. Если обратное чихание у таких пород собак происходит периодически, и вы можете заметить, что, допустим, оно случается после, например, каких-то нагрузок, при эмоциональной реакции на что-то, при остром стрессе, и при этом дыхание у собачки в обычной жизни никак не затруднено, то диагностика и лечение таких собак не нужна. Если обратное чихание участилось, или если есть какие-то тревожные симптомы другие, то это, конечно же, уже непросто и требует отдельной диагностики. Однако обратное чихание не является нормой для собак средних и крупных пород, а также для кошек ни при стрессе, ни при эмоциях, никак это для крупничка и середнячка не норма.